Прежде чем начать рассказ о том, как разводить костер, давай вспомним, что огонь можно разжигать только для того, чтобы обогреться, если ты замерз или промок, а также, чтобы приготовить еду в многодневном походе. Кроме этого, важно знать, что есть места, где костер нельзя разводить ни в коем случае. Это, например, луга с сухой травой, пожароопасные леса, торфяники, заповедники и природные парки. Прежде всего, нужно выбрать место для костра. Не спеши разжигать огонь на новом месте. Лучше найди старое кострище. В этом случае ты сохранишь несколько квадратных метров живого леса. Ведь кострища — это многолетние раны, и они не заживают годами. Посмотри, этому кострищу более 3 лет, а травяной покров так и не восстановился. Ведь там сгорели все корни и семена растений, и даже сам плодородный слой земли. Место для будущего костра должно быть достаточно удалено от деревьев и кустов, чтобы летящие искры не подожгли лес. Итак, для разведения огня мы выбрали старое кострище. Теперь вокруг него надо прокопать канавку. Если этого не сделать, то огонь костра постепенно высушит близлежащую траву, и она может вспыхнуть. Поэтому такая канавка предохранит лес и ваш лагерь от огня. А как заготовить дрова? Запомни, что рубить деревья в лесу без разрешения лесничего нельзя. Если ты срубишь дерево без разрешения, это будет нарушением закона, и тебя серьезно оштрафуют. Ты уже знаешь, что дрова и сучья живых деревьев для костра не годятся, так как горят очень плохо, в них много влаги. Самостоятельно валить большие сухие стволы — слишком опасное занятие. Часто они разламываются при падении, калечат и даже убивают людей. Поэтому надо походить по лесу и поискать сухие, уже упавшие деревья. Лучше найти дерево, которое не лежит на земле и не отсырело. Теперь нам нужны поленья. Если у вас есть двуручная пила, то дело пойдет гораздо быстрее. Пилить, колоть дрова и разжигать огонь надо обязательно в рукавицах. Подойдут брезентовые или кожаные. Толстые поленья не будут хорошо гореть, поэтому их лучше поколоть топором. Щепочки, которые получаются при этом, очень хороши для разжигания огня. Для костра нужны сухие сучья, которые тоже надо нарубить или напилить. Также потребуется собрать много хвороста. Сейчас мы будем разводить костер, используя снятую с упавшей березы бересту. Нарезанную бересту кладем на землю. Поверх нее шалашиком складываем сперва тонкие щепки, затем более толстые. Потом обкладываем сложенные щепки поленьями. Для разжигания костра лучше использовать специальные охотничьи спички. Их пламя хорошо горит на ветру, тогда как обычные легко задуваются ветром. Поджигаем костер с наветренной стороны, чтобы огонь пошел внутрь костра. Сперва загорается береста. Потом подхватываются щепочки. Затем в их пламени загораются толстые сучья. А вскоре и поленья. Костер получился. Но как разжигать костер, если нет бересты? В этом случае следует наломать тонких прутиков у основания еловых стволов, так называемую паутинку. Эти прутики сгорают мгновенно, поэтому чем больше ты их заготовишь, тем лучше. Паутинка прутиков кладется на землю. Дальше, как обычно, строим шалашик из щепок,
колодцем укладываем поленья, берем охотничьи спички и поджигаем с наветренной стороны. Конечно, в кино все быстро и просто. А на самом деле, чтобы костер горел, тебе придется много потрудиться. Теперь можно сушить промокшую одежду и греться. Никогда не оставляй горящий костер без присмотра. Если вы пошли играть, то у костра должен обязательно находиться хотя бы один человек, костровой, который и дрова вовремя подбросит, и случайно вспыхнувшую траву погасит. Важно, что подкидывать дрова в горящий костер можно только в кожаных или холщовых рукавицах. Береги свои руки от ожогов. Чтобы готовить еду, потребуется вбить в землю колья, рогатины. Затем на них кладется слега из прочного сука. Теперь можно вешать котелок и готовить пищу. Чтобы пища приготовилась быстрее и костер не прогорал зря, котелок надо вешать намного ниже. Например, вот так. Перед уходом со стоянки костер надо обязательно залить водой. Но просто залить водой угли недостаточно. Часто бывает, что раскаленные угли просохнут, и ветер вновь раздует пламя. Поэтому важно после заливания водой угли засыпать землей. Готовьтесь к разведению костра заранее. Вам нужно иметь с собой нож, пилу, рукавицы, большую бутылку с водой для тушения огня, котелок, лопатку и топор. И не забудьте охотничьи спички.